Ребятки, мы уже с вами говорили о препаратах, чаи всякие туда-сюда. Сегодня мы поговорим о бронхофите. Самый, что ни на есть, натуральный продукт от фирмы АИМ. Бронхофит. Настойка против кашля, против простуд. Отхаркивающее средство, муколистическое, как они любят называть врачи эти. И вот мы его с вами сейчас посмотрим, разберем. Потому что реальная качалка покажет вам самый оптимальный вариант. И бронхофит, настойка, это реально пуля на сегодняшний день. Поэтому давайте посмотрим, как это выглядит внешне. За свою копеечную цену. А реально вид тимачевый. Итак, поехали. Сверху. Вот. Серия. Дата. До какого числа? Придатный. Голограмма какая-то непонятная такая тут стоит. На чаях я помню, там другая была, а тут такое. Так, способ застосування, противопоказання. В середине бутылек. Бутылек пластиковый, сразу говорю, чтобы знали. Пластик 100%. Черный, темный пластик с белой крышкой. Здесь еще есть инструкция и все. Больше тут ничего нету. Это как фишка нашего канала. Разрывать, показывать, что ничего нету. Опа, видите? Ничего нету. Так. Сам препарат. Бутылочка. Дата изготовления должна соответствовать. Где тут коробок, что я рвал, видите, все соответствует. Вот. Серия, все остальное. Так. Фирма AIM. AIM я ее называю AIM. Инструкция идет на двух языках, на украинском и на русском. Значит, AIM на русском, значит, состав этого средства: корневища аира, корни алтея, цветки липы, цветки бузины черной, корневища и корни девисила, цветки ноготков, листья крапивы, листья мяты перечной, цветков ромашки, корней солодки, травы чебреца, листьев шалфея и вспомогательное вещество этанол 40%. Выпускает это Харьков. Написано здесь Харьков. Все утверждено, то есть препарат реально серьезный. Так. Показания к применению. Вот. Острые и хронические воспалительные заболевания дыхательных путей, сопровождающиеся кашлем с образованием вязкой мокроты, то есть то, что вы не можете отхаркивать. Острый и хронический бронхит, в том числе с бронхообструктивным компонентом. Бронхоэктатическая болезнь или пневмония, то есть воспаление легких. Способ применения и дозы. Бронхофит назначают взрослым при острой форме заболевания внутрь. По 2 чайные ложки, это чайные ложки, 10 мл, 2 раза в сутки. За 2 чайные ложки, ребят, 2 раза в сутки. За 30 минут до или через час после еды. То есть до или через час после еды. Или за 30 минут до еды. Так. После уменьшения выраженности процесса рекомендуется применять препарат по 5 мл. Это 1 чайная ложка.
3 раза в сутки. За 30 минут до или через час после еды. То есть то же самое все. Препарат желательно употреблять в теплом виде. 5-10 мл на полстакана, 120 мл теплой воды. Продолжительность применения определяет врач. Обычный курс лечения составляет 7-14 дней. То есть, даже если вы как бы слабо кашляете, ребятки, или там кашель слабенький, этим препаратом можно свое здоровье как бы подтянуть. То есть, вот это мне очень вообще понравилось. Я даже для себя подчеркну. Очень сильно понравилось, что после уменьшения выраженности процесса рекомендуется применять препарат по 5 мл. Это 1 чайная ложка. 3 раза в сутки. За 30 минут до или через это. Препарат желательно также. То есть можно его еще с водой. 5-10 миллилитров. Это получается чайная ложка. Разбавлять с теплой водой. Полстакана теплой воды. Это вообще для него пуля. Мне очень это понравилось. И максимальная суточная доза 40 миллилитров. 40 миллилитров максимальная суточная доза. А здесь получается 100 миллилитров. То есть на 2,5 дня флакончик. Ну, цена у него невысокая. Можно и... Для того, чтобы вылечиться, можно его и так, я думаю, лупануть. Так. Препарат, видите, сами на основе этанола. Сейчас я его попробую, ребятки, этот препаратик. Мне очень интересен, я вам покажу это все. Как это все выглядит. Распечатаем. Вот. Классно. Даже видите, науково-виробнична фармацевтична компания AIM. AIM, ребятки, это тема. Я сколько препаратов их пробовал. Классная контора. Вот, все упаковано. Хруст идет. Стоит пломба. Ну, запах идет как прополис, скажу честно. Хотя вы видели сами, что нету там ничего, никакого прополиса. Вот так вот внешне это выглядит. Жидкость, видите сами, не густая. Ну, настойка, это именно реально. Настойка. Ну, травы. Травы горькие. Вкуса пертусина как такового нету. Сейчас еще раз покажу. Очень сильно напоминает настойки моей бабушки. То есть, если вы кушали или употребляли настойки бабушек, то это самое оно. Сразу говорю. Очень сильно внешне похоже, скажу так. Видите, да? Ну и такая жиденькая настоечка, не такая, как мы привыкли, пертусин, там вязкая, тянется, вот видите, точно как прополис. Класс. И я вам от себя рекомендую, выпиваешь, если вы, например, в стадии обострения, там болит горло, что-то еще, то можно его просто выпить и не запивать хотя бы минут 20, чтобы как бы все там смазало вас, потому что, пощипывают. Эта тема. Если вы чувствуете, что заболеваете, вам эта тема обязательно нужна. То есть перед тем, если там простыли или что-нибудь еще, для того, чтобы кашель глубже не пошел, а сразу начал отхаркиваться, вот эта тема вообще классная. А если еще вместе с чаем это все употреблять, то вообще вдвойне хорошо. Чаи у них такие вот, и я, насколько понял, друг друга дополняют.
Состав приблизительно один и тот же. Если не один и тот же. Но и то натурпродукт. И очень классный натурпродукт. Поэтому, ребятки, реальная качалка настойку бронхофита вам рекомендует. Приболели, заболели, сильно заболели, воспаление легких, бронхиты, другие проблемы с бронхами, с легкими. Ребята, дешево, но реально сердито. Реально тема рубит, реально работает. И, ну, черт побери, мы не настолько богаты, ребят, чтобы тратить время и бабки свои на какую-то шнягу. Вот, бронхофит. Реальная тема, реально работает. Все, ребята, ставим палец вверх. Это реальная качалка. И реальная качалка бронхофит вам рекомендую. Пока-пока. И не болейте. Будьте здоровы.